Ничего себе. Какая тут красота. Как у свиней в загоне, ё-моё. Так, ну поговорим о теме видео. Если у вас загремела передняя подвеска на разломах асфальта, в ямах, появилось чувство расхлябанности и такие глухие удары по кузову, не спешите кидаться в крайности, в панику, в яблочко. Причина стуков может быть вполне тривиальна и проста. И виновником стуков в большинстве случаев являются вот такие вот две простые втулки стабилизатора, из-за которых возникает стук стабилизатора по причине износа этих втулок. Получается, в процессе эксплуатации зазор между стабилизатором и втулкой неуклонно растет, и стабилизатор просто получает большую свободу в этом месте, в посадочном. Он банально начинает болтаться в обоих этих втулках, стуча своим телом по этим втулкам. То есть зазор большой приводит к появлению стуков в этом месте. Замена втулок этот вопрос решает. Стоит это не так дорого. Главное подобрать качественную запчасть. Вот с этой запчастью, то есть заменив заводские оригинальные втулки на пробеге порядка 140 тысяч километров, на такие же оригинальные, я столкнулся с тем, что стабилизатор опять начал стучать через полгода. Объяснить это я ничем, кроме как тем, что я купил подделку, не могу. То есть, скорее всего, вот эти оригинальные втулочки оказались подделка. И вот эта красивая надпись Made in Germany, все дела. Скорее всего, это Китай голимый. Ну, на смену им я поставил лимфёрдер. Посмотрим, как будут ходить. Ходовка обрела былую бесшумность и собранность. Она пошла более собрана. Теперь нет этой нервозности на ямах, на разломах. И стуки все подвески практически сошли на нет. Отдельно хочу сказать о том, что стойки стабилизатора у меня стоят, нет износа, полиуретановые NL202. Работают хорошо. По-прежнему все с ними нормально. Они не стучат и никак себя не проявляют с отрицательной точки зрения. Пройдено на них уже около 60 тысяч километров, и я ими доволен. Спасибо за внимание.